Молимся. 하나님, 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께하여 주옵소서. Господь, будь на этом месте силой Святого Духа. 예수가 그리스도라는 언약의 말씀만 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы держались только завета того, что Иисус есть Христос. 하나님께 귀한 예물 Мы 올려드립니다. приносим Тебе наши драгоценные приношения. 각 가정을 축복하여 주옵소서. Благослови каждую из семей. 세계복음화 위에 사용해 주옵소서. И используй эти приношения на всемирное проповедование и миссионерство. 예수님의 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 누가복음 6장 39절에서 45절 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 6 глава, 39 по 45 стихи. 신약성경 누가복음 6장 39절에서 45절입니다. Новый Завет, страница 76 глава, с 39 по 45 стих. Страница 70 Нового Завета. 누가복음 6장 39절에서 45절입니다. Евангелие от Луки, 6 глава, 39 по 45 стихи. 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. Все вместе прочитаем. 또 비유로 말씀하시되 맹인이 맹인을 인도할 수 있느냐 둘이 다 구덩이에 빠지지 아니하겠느냐 제자가 그 선생보다 높지 못하나 무릇 온전하게 된 자는 그 선생과 같으리라. 어찌하여 형제의 눈 속에 있는 티는 보고 내 눈 속에 있는 들보는 깨닫지 못하느냐. 너는 내 눈 속에 있는 들보를 보지 못하면서 어찌하여 형제에게 말하기를 형제여 나로 내 눈 속에 있는 티를 빼게 하라 할 수 있느냐. 외식하는 자여 먼저 내 눈 속에서 들보를 빼라. 그 후에야 내가 밝히 보고 형제의 눈 속에 있는 티를 빼리라. 못된 열매 맺는 좋은 나무가 없고 또 좋은 열매 맺는 못된 나무가 없느니라. 나무는 각각 그 열매로 아나니 가시나무에서 무화과를 또는 찔레에서 포도를 따지 못하느니라. 선한 사람은 마음에 쌓은 선에서 선을 내고 악한 자는 그 쌓은 악에서 악을 내나니 이는 마음에 가득한 것을 입으로 말함이니라. 아멘. 여러분들은 좋은 성도가 되고 싶으십니까? Вы хотите быть добрыми, хорошими верующими? 그렇다면 우리가 좋은 성도의 기준을 갖고 있어야 되겠죠. Тогда у нас должен быть критерий этого доброго верующего. 제가 중학교 2학년 때 교회를 처음 갔어요. Пастор в средней школе первый раз пошел в церковь. 중학교 2학년이니까 15살. Где-то лет 15 ему было. 교회를 갔는데 너무 이쁜 누나가 있는 거예요. Пошел в церковь и увидел там очень красивую сестру. 그래서 첫눈에 그 누나한테 반해버렸어요. Да, и как бы влюбился в нее с первого взгляда. 그래가지고 교회를 처음 갔는데 그때부터 수요 예배, 금요 철야 예배, 주일 오전 오후 예배 다 간 겁니다. Да, и после этого, несмотря на то, что пришел в церковь первый раз, из-за нее стал посещать все служения: воскресное, послеобеденное, среду и в пятницу. 심지어 예배 시작 30분 전에 교회를 갔어요. Он даже до начала служения за 30 минут приходил в церковь ради нее. 보니까 그 누나가 맨날 일찍 와서 청소를 하더라고. Потому что эта сестра, она раньше всех приходила и делала уборку в церкви. 그래서 저도 가가지고 청소 도와주면서 이제 누나랑 말도 걸고 하려고 일찍 갔어요, 저도. И я пошел пораньше в церковь для того, чтобы помочь ей в уборке и заговорить с ней, ну, общаться. 교회에서 난리가 났습니다. И в церкви, ну, поднялась шумиха. 제자가 왔다고. Почему? Потому что говорили: о, пришел ученик. 야, 이런 제자가 우리 교회에 왔다면서 엄청 좋아하셨어요. И все верующие, и пастырь обрадовались, да, говорю: о, какой классный ученик в нашу церковь пришел. 심지어 성가대도 했어요. Даже пел в хоре. 왜 했을까요? Для чего? 누나가 성가대를 해요. Потому что она тоже пела в хоре. 그리고 뭐 봉사활동도 나갔어요. И также ходил на всякие соцсети, как его, мероприятия. 교회 주변에 있는 어린이집 그리고 뭐 노인정 이런 데 간 거예요. Я ходила и оказывала помощь, ну, детским домам, там, домам престарелых. 왜 갔을까요? Почему? 네, 누나가 Потому 가니까. что она тоже туда ходила. 그러니까 누나가 가는 곳은 다 따라다니는 거예요. Другими словами, куда она ходила, туда и я за ней шел. 그러니까 교회에서는 막 난리가 났죠. 목사님이 막 칭찬하고 그랬다니까요. 저런 우리 학생이 없다면서. И пастор это в церкви очень хвалил и говорил: ну надо же, говорит, какой этот пришел студент в нашу церковь.
저는 그냥 누나가 좋아서 교회 간 건데 교회에서는 제자가 왔다고 좋아하고 있더라고요. Никто же не знает, я ходил в церковь ради этой сестры, ну то есть девушки, да, а в церкви думали, вот, хожу в церковь ради Бога. 또 제가 노래하는 걸 좋아하거든요. Я вообще люблю петь. 근데 성가대 들어가서 이렇게 노래를 열심히 했더니 야 성가대가 이 실력이 좋아졌다면서 막 목사님도 칭찬하시더라고요. И когда я тоже зашел в хор петь, да, даже пастор хвалил и говорил, хор даже лучше стал петь. 근데 솔직히 말해서 저는요. Но если честно сказать, 예수님이 누군지 몰랐어요 그때. я не знал о том, кто есть Иисус Христос. 뭐 하나님을 믿어야 되는 이유도 몰랐어요. Даже не знал причину, для чего нужно верить в Бога. 제가 아주 이렇게 시골에 살았거든요. Жил в деревне, в провинции, 그러니까 거기는 뭐 어디 가서 놀 데가 없어요. и там не было мест для развлечений. 근데 교회 가면 피아노도 있고 기타도 있고 드럼도 있어요. Но когда придешь в церковь, там есть барабаны, пианино и гитара. 그리고 토요일 날 가면은 막 영화도 틀어줘요. И когда пойдешь в субботу, там можно смотреть фильмы на экране. 그러니까 이 교회가 가장 재밌는 놀이터였어요, И 저한테. получается, что самое это такое место развлечения, это была церковь. 그러니까 예수가 누군지 모르고 하나님이 누군지도 모른 채 그냥 교회만 열심히 다닌 거예요. То есть не знал, кто есть Иисус Христос, для чего верить в Бога, и просто усердно ходил в церковь. 교회에 놀러 가고 노래하러 가고 누나 보러 가고. Ходил в церковь, чтобы поиграть, попеть и повстречаться с этой сестрой во Христе. 근데 다른 성도님들은 저를 막 칭찬했단 말이죠. 제자라면서. Да. А другие верующие на меня смотрели и говорили, вот какой хороший ученик. 누가 좀 예배 좀 잘 오고 헌금 좀 잘하고 헌신 좀 잘하면 다 예수 잘 믿는다라고 칭찬합니다. То есть, вы знаете, да, если человек ходит усердно в церковь, приносит приношения, да, усердно посещает богослужение, все думают, что он хороший верующий, и все его хвалят. 근데 사실 그건 우리가 갖고 있는 기준이죠. Но на самом деле это наш критерий, 그러면 человеческий. 하나님이 갖고 계신 기준은 뭘까? 이게 중요하지 않겠습니까? Очень важно то, какой критерий Божий. 하나님이 보실 때 좋은 성도의 기준이 있을 거 아니에요. Когда Бог смотрит на нас, у Бога есть критерий, кого Он может назвать хорошим или добрым верующим. 우리는 하나님 아버지 앞에 칭찬받는 성도들이 돼야 Мы 되겠습니다. должны быть верующими, которые получают признание от Бога. 그러기 위해서는 하나님이 갖고 계신 기준이 뭔지를 우리가 잘 А для 알아야 될 этого мы 거예요. должны знать, каков же критерий Божий. 성경에 보니까 이런 비유가 하나 나옵니다. А в Библии говорится о притче. 반석 위에 집을 지은 자, 이 비유가 나와요. В Библии говорится о том, что есть человек, который построил дом как на скале. 어떤 사람은 집을 지었는데 모래 위에 집을 지었대요. Был человек, который построил дом на песке, 또 어떤 사람은 집을 지었는데 반석 위에다가 집을 지은 а 거예요. кто-то построил дом на скале. 평소에는 잘 티가 안 나. В обычное время, когда нету проблем, это не так заметно. 근데 환란이 오고 문제가 오니까 그제서야 드러나는 거 있죠. Но этот дом дает свою ценность после того, как пришли проблемы и трудности. 모래 위에 집을 지은 자는 이 홍수가 나니까 이 집이 다 쓸려 내려가 버린 거예요. То есть, когда человек построил дом на песке, пришли волны, буря поднялась на море, и этот дом просто смыло. 근데 반석 위에 집을 지은 사람은 보니까 홍수가 나도 집이 흔들림이 없는 거예요. Но тот, кто построил дом на скале, даже пришла буря и шторм, этот дом устоял. 이 반석을 두고 그 성경에서 뭐라고 말씀하셨냐? 하나님의 말씀이다 이렇게 표현해 놓으셨습니다. И вот это что же означает эта скала? Да? В Библии говорится, что это есть Слово Божие. 즉 우리의 인생을 하나님의 말씀 위에 둔 사람, 그게 하나님이 보실 때 좋은 성도입니다. В глазах Бога хороший верующий или добрый верующий тот, кто имеет основу на Слове Божьем. 또 성경 마태복음 16장 16절에는요 이렇게 돼 В 있어요. Евангелии от Матфея 6:33 говорится, 6:16. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 고백합니다. 베드로가. Петр говорит, ты Христос, Сын Бога Живого. 그때 주님이 뭐라고 말씀하시냐? 내가 그 반석 위에 내 교회를 짓겠다 이렇게 말씀하세요. И что отвечает Иисус? Он говорит, ты Петр, и на сем камне я создам церковь мою. 그러니까 이 반석은 하나님의 말씀이기도 하지만 또한 예수 그리스도를 의미하기도 합니다. То есть вот этот камень, скала, это означает и Слово Божие, и олицетворяет Иисуса Христа. 이 두 개를 정리해 보자면
예수가 그리스도라는 그 말씀의 반석 위에 나를 세우는 거예요. Другими словами, мы должны стать на слове, которое есть Иисус Христос. И это есть скала. 제가 교회를 오래 다녔는데 아버지 사업이 무너지고 나서 제가 교회를 10년 동안 떠나 있었거든요. После того, как я усердно ходил в церковь, папа пастырь потерпел крах в бизнесе, и 10 лет пастырь находился в миру. 예수가 그리스도라는 그 말씀의 비밀을 알지 못하면 그게 바로 모래 위에 세운 집이 되는 겁니다. Когда верующий человек не знает о том, что Иисус есть Христос, и построит дом, да, это и означает дом на песке. 교회는 열심히 다녔지만 결국은 하나님의 말씀과 그리스도와 상관이 없는 신앙생활을 했던 거죠. То есть многие сегодня верующие ходят в церковь, но не имеют отношения к Богу и ко Христу. 또 두 번째로는 좁은 문에 대한 비유가 있습니다. Также есть притча о узких воротах, вратах. 세상 사람들은요, 넓은 길로 넓은 문으로 들어갑니다. Сегодня верующие люди идут по широкому пути и входят в широкие двери. 근데 그리스도 예수를 바라보는 인생은요, 좁은 문으로 좁은 길로 가는 인생이다라고 Но 말씀하세요. в Библии говорится, что путь верующего человека идет по пути узком и входит в ворота узкие. 왜 그럴까요? Почему? 때로는 우리가 예수 그리스도를 믿는 것 때문에 환난과 핍박 가운데 던져질 때도 있기 때문에. Потому что за веру в Иисуса Христа мы можем пострадать. 그래서 세상은요, 그냥 그저 편한 길로 가려고 합니다. Но люди в миру, они хотят идти широким путем, спокойным. 하지만 그 길은 멸망으로 인도하는 길이라고 성경 Но в Библии 말씀하시죠. говорится, что широкие врата, которые ведут в ад. 이 좁은 문은 우리를 생명으로 인도하는 길이다 А вот 말씀하십니다. этот узкий путь, он ведет нас по пути жизни. 저와 여러분들에게 생명 주실 수 있는 이름은 그리스도 예수 한 분밖에 없습니다. Единственный тот, кто может нам дать истинную жизнь, это Иисус Христос. 그래서 이 문은 곧 그리스도 예수를 의미하는 것입니다. Поэтому и вот эта узкая дверь олицетворяет собой Иисуса Христа. 그러니까 하나님의 모든 것의 기준은 사실은 그리스도이십니다. На самом деле весь критерий Бога основан на Иисусе Христе. 또한 세 번째로는 좋은 나무, 오늘 말씀 속에 있는 좋은 나무 비유입니다. И вот сегодня притча о хорошем дереве, да, о добром дереве. 나무는 열매를 보고 알 수 있다라고 성경 В 말씀하시거든요. Библии же говорится, что дерево можно узнать по плодам его. 우리가 어떤 열매를 맺느냐에 따라서 좋은 나무인지 나쁜 나무인지가 결정되는 겁니다. То есть, другими словами, какие мы приносим плоды, это и является результатом жизни человека. 여러분들의 인생 가운데에서 전도의 열매, 기도 응답의 열매가 일어나고 있다면 여러분들은 좋은 나무가 확실한 거죠. И если, например, в вашей жизни есть плоды проповедования и молитвы, тогда вы хорошее дерево, хорошие верующие. 그래서 여러분들 항상 여러분들 자신을 점검해 보셔야 돼요. И поэтому вы всегда должны наблюдать за собой. 과연 나는 환난과 문제 속에서도 흔들림이 없는 견고한 인생인가? На самом ли деле моя жизнь среди проблем, она такая, что не колеблется, потому что есть Иисус. 과연 나는 환난 속에서도 핍박 속에서도 그리스도 예수의 언약을 놓치지 않는 자인가? Являюсь ли я тем верующим, который среди проблем и трудностей не упускает Иисуса? 나의 인생에는 전도와 기도의 열매가 있는가? Есть ли в моей жизни плоды проповедования и молитвы? 이것이 바로 하나님이 갖고 계신 기준이라는 Вот 겁니다. это и есть критерий, когда Бог смотрит на верующего человека. 그 여기 1번을 보십시오. 좋은 성도에 대해서 설명하고 계시죠. Если посмотреть, у вас программка говорится, да, добрые, святые. 그래서 좋은 성도는 다른 게 아닙니다. 헌금 많이 하는 성도가 좋은 성도가 아닙니다. Хороший верующий это не тот, кто приносит много приношения. 우리가 막 열심히 러시아권 전도하는 이유는요. 사람들 많이 모아서 헌금 많이 거두려고 하는 게 절대 아닙니다. Причина, почему мы проповедуем иностранцам, которые проживают на корейской земле, не для того, чтобы собрать массу и не для того, чтобы они приносили много приношения. 이 땅의 인생의 문제는 하나님을 잃어버린 채 사단에게 사로잡힌 것이기에 그 문제 가운데에서 모든 사람들을 건져내고자 함입니다. Цель нашего проповедования в том, чтобы спасти людей, которые сегодня находятся во грехе и проклятии в руках тьмы.
그 인생의 근본적 문제를 해결하신 이가 바로 누구십니까? Но тот, кто решил корневые проблемы человека? 예, 그게 바로 그리스도 예수시죠. Это Иисус, который есть Христос. 그래서 좋은 성도라면 예수 그리스도를 발견한 자가 되어야 합니다. И если мы хотим быть добрыми, верующими, мы должны в нашей жизни обнаружить то, что Иисус есть Христос. 그 저는 교회에서 제자라고 칭찬을 받았지만 예수가 그리스도라는 이 사실을 전혀 모르고 교회 다녔어요. Раньше, когда я ходил в церковь и получал похвалу от других людей, я просто ходил, но не знал о том, что Иисус есть Христос. 그리고 두 번째는 이 예수를 누리는 자가 되어야 된다. И второе, чтобы быть хорошим верующим, мы должны наслаждаться Христом. 이 예수를 누린다는 말은요, 어떤 상황 속에서도 고백되어져야 된다는 겁니다. Другими словами, значит, в любых обстоятельствах мы всегда должны исповедовать Иисуса. 예전에는 하나님이 우리 가족을, 우리 가문을, 우리 가정을 축복하시지 않는 게 이해가 안 됐어요. Раньше я не понимал причину, почему же Бог не дает благословения моей семье, моему роду. 그런데 어느 날 깨닫게 됐어요. Но однажды я это узнал. 내가 돈은 조금 잃어버린 것처럼 보이지만 사실 하나님이 구원이라고 하는 영생이라고 하는 최고의 축복을 이미 우리에게 다 주셨구나. Пусть даже я немножко потерпел ущерб в материальном плане, но обнаружил то, что Бог, Он через веру в Иисуса дал вечную жизнь и спасение. 늘 불신앙 속에 있던 제가 이제는 믿음을 고백하게 된 겁니다. Я, который был все время в неверующем состоянии, теперь стал исповедовать веру. 아, 하나님 있습니까? 맨날 이 질문했거든요. Раньше я всегда задавал вопрос, есть ли вообще Бог? 하나님 살아계시다면 우리 아버지 사업 좀 축복해 주십시오. 이렇게 Господь, если ты 기도했었거든요. живой, благослови бизнес моего отца. 근데 나중에는 이러한 불신앙이 하나님 나에게 구원 주심 감사합니다. 믿음으로 바뀌어졌어요. Но вы знаете, как изменилась моя верующая жизнь? От неверия я стал говорить, Господь, благодарю Тебя за то, что Ты дал мне спасение. 그래서 예수가 누군지가 발견되어지고 그 예수를 실제로 누리는 자가 되는 겁니다. И тот, кто узнал о том, кто есть Иисус Христос, и наслаждается этим Христом, это и есть критерий доброго верующего. 그리고 세 번째로 예수를 전하는 자가 되어야 됩니다. И третье, мы должны быть теми, кто проповедует о Иисусе Христе. 그 제가 이렇게 예수를 발견하고 예수를 누리다 보니까 이 예수를 막 말해주고 싶은 거예요, 사람들한테. После того, как я узнал, кто есть Иисус Христос, стал им наслаждаться, я захотел говорить людям о Иисусе Христе. 그래서 한국 사람들을 만나서 막 복음 전했어요. И встречался с южнокорейцами и передавал им благую весть. 근데 이 한국에도 이제 외국인들이 많이 들어와 살고 있잖아요. Но сегодня видите, как много иностранцев, да, проживает на корейской земле. 보니까 현장에 러시아 사람도 많고 중국 사람도 많고 막 필리핀, 베트남 사람도 많고 외국인들이 엄청 많더라고요. Очень много иностранцев различной национальности. Русскоговорящие, филиппинцы, вьетнамцы. 그 사람들한테 복음이 전해주고 싶은 거예요, 제가. И мне хочется проповедовать им благую весть. 그래서 저희 예전교회 원래 다문화 다민족 팀이라는 것 자체가 없었거든요. Раньше вот в нашей церкви Иден не было вот такого мультиэтнического служения. 근데 제가 10년 전에 영어 예배를 시작하면서 다문화 다민족 팀이 시작이 된 겁니다. Но 10 лет тому назад я был переводчиком с английского на корейский, и с этого момента открылось мультиэтническое служение. 그래서 처음에는요 필리핀 사람들 중심으로 예배를 계속 드렸었어요. Раньше здесь было много филиппинцев. 그래서 제가 진짜 거진 한 필리핀 사람만 거의 한 60명, 70명 정도 만나고 영접시켰던 것 같아요. Мне кажется, 60-70 филиппинцев я встретил, и они приняли в сердце Иисуса. 근데 이 안산에 9만 명의 외국인이 있는데 그 중에 대부분이 러시아, 중국 사람이거든요. Но вы знаете, здесь 90 тысяч проживает иностранцев на корейской земле в Ансане. И среди них большинство это китайцы и русскоговорящие. 언제부턴가 함께 기도하는 팀이 모여지고 그 다음에 러시아권, 중화권 제자들이 모이기 시작하더라고요. И с какого-то времени появилось вот служение для русскоговорящих и для китайцев. 그래서 지금 저희가 러시아 예배도 드리고 있고 중화권 제자학교 모임도 하고 있고 그런 상황입니다. Да, и сегодня мы проводим мультиэтническое служение для русскоговорящих, и также есть служение отдельно для китайцев.
올바르게 예수를 발견하면 그 예수가 삶 속에서 믿음으로 고백되어지고 또한 그 예수를 전하지 않고는 못 견디는 인생으로 하나님 바꿔가십니다. То есть, когда мы обнаружим в нашей жизни Иисуса Христа, когда мы будем им наслаждаться, мы не сможем не проповедовать о том, что Иисус есть Христос. 그래서 좋은 성도라 함은 헌금 많이 하는 성도가 아닙니다. То есть и критерий доброго верующего не в том, чтобы приносить много приношения. 교회에서 열심히 일하는 거 아닙니다. Это не то, что усердно что-то физически, да, делать в церкви. 물론 그런 부분도 필요합니다. Конечно, это нужно. 하지만 진짜 하나님의 기준 안에서 좋은 성도는 예수를 발견하고 누리고 전하는 자가 되는 것입니다. Но на самом деле критерий Божий в том, что тот, кто обнаружит в своей жизни Христа, наслаждается им и проповедует. 여러분들 진짜 하나님이 원하시는 좋은 성도 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были верующими, которые были бы добрыми верующими. 이런 좋은 성도는요, 좋은 열매를 맺게 되어 있어요. И, конечно, вот такой добрый верующий, он приносит свои плоды. 즉 그리스도 예수를 발견하고 누리고 전하다 보면 우리에게 반드시 오는 응답들이 있습니다. Когда мы обнаружим в своей жизни Иисуса Христа, когда мы будем им наслаждаться и будем его проповедовать, несомненно, придут в нашей жизни плоды. 이번에 보시면 인생이 살아나는 응답을 주신다. То есть, если посмотреть на второй пункт, да, придет ответ, который возвращает жизнь к жизни. 제가 10년 동안 교회를 떠나 있으면서 인생이 완전 무너졌거든요. 10 лет я был вне стен церкви, и жизнь совершенно пришла к разрушению. 대학에서 퇴학당하고 게임 중독에 빠지고 Был исключен из универа, попал в плен игромании. 그리스도를 발견하고 나니 하나님이 제 인생을 완전히 살려주셨습니다. После того, как я обнаружил Иисуса Христа, Бог просто вернул меня к жизни. 현장에서 복음 전하다 보니까 삶이 무너진 사람, 마음이 무너진 사람 너무나 많더라고요. Когда я иду на место проповедования, я вижу людей, у которых совершенно разрушилась жизнь и душа. 그런데 희한하죠. 예수를 전하니까 그들의 인생이 살아나는 거 Но 있죠. знаете, как удивительно, когда проповедуешь таким людям о Иисусе Христе, их жизнь, она оживает. 여러분, 우리가 돈이 많으면 행복할 것 같지요. Кажется, если бы было у нас много денег, мы бы были счастливыми. 저 호주라는 나라는요. 이 나라가 돈이 많은지 이 국민들에게 막 돈을 엄청 많이 주더라고요, 보니까. Вы знаете, Австралия, да, не знаю, наверное, богатое государство, и она оказывает материальную помощь своим жителям. 호주에서는 아이를 3명 낳잖아요. Если, например, в Австралии есть 3 детей, 그럼 일을 안 해도 살 수 있어요. то есть там можно не жить, не работать и жить. 국가에서 돈을 많이 줘요. 아이 잘 키우라고. Потому что государство спонсирует, да, таких семей для того, чтобы хорошо воспитать детей. 그러면 국가가 국민들의 삶을 그렇게 책임져 주면 행복해야 되잖아요. 그죠? На самом деле, если государство обеспечивает так хорошо свой народ, народ должен быть, по сути, счастливым, да? 근데 그 사람들 그 돈 가지고 마약합니다. Но знаете, что делают эти люди? Они используют эти деньги на наркоманию. 돈을 많이 주고 환경을 좋게 해주면 사람이 행복할 것 같지만 그렇지 못하다는 거예요. Это говорится о том, что несмотря на хорошие условия и соцобеспечение, человек не становится счастливым. 영적 존재인 사람이 하나님을 잃어버린 문제, 이거 돈으로 해결 안 되기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы есть духовное творение, и при том, что нету связи с Богом, никакое плотское удовлетворение не приносит нам счастья. 영적 존재인 사람이 사단 마귀에게 사로잡힌 문제, 이거 세상의 성공으로 해결되지 않기 때문에 그렇습니다. То есть это все происходит от того, что мы есть духовное творение, которое находится в руках сатаны. И даже поднявшись на Олимп этого мира, человек не становится счастливым. 하나님께 심판받고 지옥 불구덩이 속에 던져질 수밖에 없는 이 원죄의 문제, 이거 착하게 산다고 해결되는 게 아니기 То есть 때문에 вот этот 그렇습니다. первородный грех, который ведет человека по пути смерти в ад, нельзя решить никакими добрыми делами. 이 근본적 문제 3가지를 끝내신 그리스도 예수를 만날 때에야 비로소 인생이 살아나는 거거든요. Когда человек встретится со Христом, который разрешил вот эти корневые проблемы, тогда его жизнь придет к оживлению. 저 고향 마을에 제가 예전에 한번 전도 나간 적이 있어요. Раньше я пошел проповедовать в Сахалинскую деревню. 오후 3시쯤, 4시쯤 나간 것 같은데 제 기억에. Да, мне кажется, это было время где-то 3-4 часа дня.
할머니들이 캐리어를 들고 나와 있어요. 여행용 가방이 있잖아요. Ну, то есть это и смотрю, бабушки идут по дороге и сумками, с которыми едут в путешествие. 큰 거 말고 좀 작은 거. Есть же такие маленькие, да, сумочки ручная кладь. 그 캐리어를 가지고 교회를 가시더라고요. И вот эти, смотрю, бабульки идут с этими сумками в церковь, 여러분들 чемоданами. 교회 갈 때 캐리어 가져가십니까? Когда вы идете в церковь, что вы везете с собой вот такие чемоданы? 아니죠. 다 이렇게 쬐끄만 손가방 들고 У 오셨잖아요. вас же есть такие миниатюрные сумочки, да, у всех? 성경이랑 비 오는 날이면 우산 하나 들어가면 땡이니까. То есть почему? Потому что в эту сумку можно в дождливую погоду положить зонтик, этого хватает. 근데 캐리어를 끌고 가는 거예요, 교회를. Но увидел, смотрю, они везут целые чемоданы, вот ручная кладь. 왜 그런가 하고 봤더니 교회 가면 쌀을 주는 거예요. И я увидел причину, для чего они идут в церковь. Потому что когда пойдешь в церковь, там раздают рис. 이 생명의 떡을 교회에서 줘야 되는데 생명의 떡 대신 진짜 떡을 주고 있는 거예요, 지금. То есть на самом деле в церкви должны давать слово жизни, да, а вместо вот этого хлеба жизни дают реальный хлеб, да, плотской. 어떤 할머니 한 분 만났거든요. Встретился с одной бабушкой. 근데 그 할머니가 그 캐리어 들고 나와 있는 다른 할머니들 보면서 한숨을 푹 쉬고 있는 거예요. И вот смотрю, да, вот бабушка с чемоданом смотрит на других, да, и вздыхает. 그래서 왜 한숨 쉬고 계세요? 이렇게 물어봤죠. И я спросила, а что вы так вздыхаете тяжко? 그때 저 할머니들을 자기가 다 전도했대. И она 자기 교회로. и она говорит, это бабуля, этих всех бабулек я привела в нашу церковь. 그런데 어느 날 다른 교회로 다 옮겼다는 거예요. Но они ушли в другую церковь в один из дней. 돈 주고 쌀 주니까 다른 교회로 옮겼다는 거예요. Говорит, почему? Потому что в другой церкви стали раздавать деньги, рис, и они ушли в другую церковь. 그러면서 저게 맞아요? 이러면서 И 물어보시더라고. спрашивают, разве это правильно? 인생이 살아나는 것은 돈도 아니고 쌀도 아닙니다. То есть то, что возвращает к жизни человека, это и не рис, это и не деньги. 예수 그리스도 아니면 안 되잖아요, 여러분들. Возвращает к жизни только Иисус, который есть Христос, и без Него никак. 그래서 예수를 들려줄 때 인생이 살아나는 열매를 반드시 맺게 돼 И 있습니다. поэтому, когда мы проповедуем о Иисусе Христе, тогда, несомненно, будут плоды проповедования. 저는 그거를 많이 봤고요. Я много видела это. 2년 전인가 어떤 남자분 한 분이 좀 이렇게 마음 정신적으로 굉장히 힘들어하시던 분이 있었어요. 2 года назад я встретил мужчину, который был духовно и душевно больным. 이분이 어떤 문제로 힘들어했냐면 화장실을 가고 싶은데 똥이 안 나오는 거예요. То есть какая у него была проблема? У него была проблема стула, да, запор. 똥이 안 나오는데 여러분 똥이 안 나오면 변비약이나 먹어야 되겠다 이렇게 생각하잖아요, 보통. То есть когда человек страдает запором, да, несварением, нужно пить лекарства, это же нормально. 근데 이분은 똥이 안 나오니까 나 이러다 죽는 거 아닌가? 그 생각이 잡힌 거예요. И вот этот человек, он находился в таком состоянии и думал, вот сейчас я не могу сходить в туалет, да, может быть, я из этого умру. 그러니까 영적으로 많이 시달리는 분인 거죠. То есть, другими словами, у этого человека просто нарушена психика. 그래서 그 두려움이 너무 커서 이분이 정신병원에 입원을 했어요. То есть, и настолько он был вот из-за этого, знаете, находился в таком страшном духовном состоянии, что его положили в психическую клинику. 그러니까 그만큼 시달리고 있었던 거죠. То есть, представляете, как он был подавлен. 근데 그분이 그때 이후로 지금까지 계속 말씀을 들으셨거든요. И с того времени этот человек до сегодняшнего дня слушал слово о Христе. 원래 이렇게 한두 번씩 정신병원에 들어갔다 나왔다 하시던 분인데 지금 벌써 몇 년째, 2년째 정신병원 들어가지도 않고 말씀 잘 듣고 계세요. То есть этот человек периодически посещал вот эти психические клиники, да, и уже года 3, как он их перестал посещать, потому что слышит Слово Божие. 희한하죠? 그리스도 예수만 들려줬는데 사람이 살아난다니까요, 여러분들. То есть как это странно, да, и удивительно. Говоришь о Иисусе Христе, и жизнь человека приходит к оживлению. 또한 세상이 돌아오는 축복을 하나님 주십니다. Бог также дает благословение плотское. 하나님이 우리 다문화 다민족 팀에 정말 많은 응답들 주셨어요. Господь дал очень много ответов для
этнического служения. 기도하는 한 사람으로 시작했는데 지금은요 많은 제자들, 많은 기도의 팀, 많은 전도의 팀들이 모여졌어요. Все началось с молитвы одного человека, но сегодня поднялись служения для русскоговорящих, собрались люди, которые благовествуют иностранцам. 매주마다 현장 나가고 사람들에게 복음 전하고 있습니다. И каждую неделю мы ходим на место действия и проповедуем людям. 예수를 바로 누릴 때 하나님은 세상에 살아나는 응답도 주시는 거예요. Потому что когда мы правильно видим Иисуса и наслаждаемся им, тогда Бог и дает ответ в этом миру. 결과적으로는 우리 인생을 통해 하나님의 영광 받으시게 됩니다. И в итоге через нашу жизнь Бог принимает всю славу и величие. 여러분들 오늘부터 하나님이 원하시는 좋은 성도가 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были добрыми, верующими, угодными Богу. 예수를 발견하고 누리고 전하다 보면 하나님이 여러분들의 인생을 바꾸시고 시대를 살리시고 하나님께 영광 돌리게 하실 것입니다. Если мы обнаружим правильно в своей жизни Иисуса, будем им наслаждаться и проповедовать, тогда Бог через вас даст благословение и повлияет на эпоху этого мира. 이러한 자로 세워지기 위해서 우리가 예배를 놓치지 않는 것이고 기도의 응답을 누리는 것이고 전도의 축복을 누리는 것입니다. Для того, чтобы мы были добрыми, верующими, поэтому мы не должны упустить служение, молитву и слово. 예배와 말씀의 은혜를 지속하시는 가운데 그리스도만 누리고 그리스도만을 전하는 전도자 인생 되시기를 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы были теми добрыми, верующими, которые обнаруживают в своей жизни Христа, наслаждаются и проповедуют Его. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님, 은혜 너무나 감사를 드립니다. Любящий Бог, очень благодарим Тебя за Твою благодать. 예수를 알고 누리고 전하는 인생 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы знали Христа, наслаждались Христом и проповедовали о Христе. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도 역사하심이 общение и водительство Святого Духа. 오직 예수의 언약만을 붙잡고 끝까지 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 Над народом Божьим, который желает держаться только завета Христа и иметь победу. 그 가정 산업 후대 위에 Над нашими семьями, местами работ, бизнесом, детьми. 이제로부터 영까지 항상 함께 계실지어다. Пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.